Ну і в нас е, нові гості це Віталій Крох, Оксана Осадча. Доброго дня Давай. Вітаю вас в нашій студії. Я так розумію, що ці люди, е, Оксана і е, Віталій, це е, фактично утікачі з Криму. Тобто біженці біженці. Да. Розкажіть свою історію. Чому вам вдалося ви з Севастополя? Так, да, так. Да. Севастополя ви ухвалили для себе рішення залишити Севастополь. Ви фактично зараз в Києві. Да. Расскажите, да, что, уже что вас вас, Мы стали обращаться в миграционную службу, но ну, вот решили сначала успеть сюда, а завтра уже идем дальше. только от... сегодня тут? Мы с да, 7, 7 утра прибыли 7 утра. Вот, на поезде. Самолеты не летают есть... из Симферополя. Мы хотели самолетом, самолета нет, потому что мы боялись. Поезда, поезда не да, как, потому что пустимо да. кажут, потому что... Ну, шо, ну шо, кажут, да, все, да, да, что да, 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 махнопсы да, да, да. и там. Симферополь, Жанкой, что там было? Расскажи. Нет, там не все, все тихо, спокойно. Нет. Только БТР в Симферополе мы видали с, ну, с поезда. В да. отличие от Севастополя, в Севастополе они ездят по улицам БТР, я не знаю, пулеметы, минометы, что вот у них. Расскажите как... про себя, трошки, чем вы занимаетесь? Ну, художники. Всей. Художники, и я еще социальный терапевт. Вот работаю в центре инвалидов. Почему вы решили для себя неприятным залишаться, залишаться дальше в Севастополе? Дело в том, что основным толчком послужило 9 марта, когда мы попытались принять участие так, в флешмобе, который был объявлен прочитать э, стихотворение Шевченко. Да. Но это нам удалось, отчасти мы были напротив памятника затопленным кораблям, находились. После этого э, а рядом на площади Нахимова происходило э, митинг, э, так сказать, сторонников присоединения к России. Ну, человек было немного, хотя пытались сделать там, что это много, а потом их согнали всех к графской пристани и, тут, если вы представляете, это, чтобы не, не так было видно, да. А а лицо, видно Приблизно выявляю. Я а бывал после, после этого мы по решили возложить цветы к памятнику Шевченко, который находится на окраине города в Гагаринском районе напротив городской районного администрации. Вот, когда мы приехали, мы, по видимому, опоздали. Э, к тому, когда там была группа, э, так сказать, э, с украинскими флагами. Э, когда мы приехали, там находилась уже группа э, э, с, с российскими флагами. Да, э, что мы сразу увидели, э, это как э, за человеком гонится э, группа человек 50, сбивает с ног, а, причем это все происходит на, э, ну, на проезжей части. Вот. Э, его сбивают с ног и начинают э, бить. Э, ну, э, правда сказать, в толпе раздаются голоса, что не бейте, не, не, бейте, не, бейте. не бейте. Вот э, в этот момент э, перед памятником э, устраивается такая... Э, Самооборона э, как бы устраивает. Э, Человек 20 30... стоят. Как да, бы, им вряд рассказывают, ни... что надо делать вот с этими, так как э, противостоять обороне там некому. То есть основная э, задача вот всех, кто снимает что-либо или вообще э, появляется с флагом Украины. Вот. Ну, Оксана э, находилась в этот день в голубом платье еще с желтой косынкой. Вот. И это послужило просто раздражением невероятным. Но ну, я снимал э, вот, э, но э, на нас то... набросились люди, которые стали э, запрещать снимать и, и вырвали фотоаппарат, в конце концов, как бы все уничтожают. в конце севастопольцев? Э, мы считаем, да, что они местные. Да, к, сожалению, к сожалению, я с этими считаем, людьми жил. Вот, и то есть мы как вот как сейчас три бы... года как живем в Севастополе, до этого вот я жила в Петербурге, Виталий в Москве. Uh -huh. Вот, но мы не хотим обратно. Как бы, ну, так вышло, что мы в Севастополе сейчас живем. Мы все ходили и удивлялись, как вот они все вот в вот России, в Россию. В Россию. Они, они в ней не были 20 лет. Они считают, что там Советский Союз. Это на самом деле. То есть а эти все люди хотят в Советский Союз, они а в Россию. Они не знают, что такое Россия сегодня. Они не выезжали туда 20 лет. Вот мы еще почему думаем, почему они хотят в Россию? Потому что там военные пенсионеры, и потому mm -hmm. что люди, которые работают на российскую армию, получают в 10 раз больше. Добрый, пытались найти. Хочуть люди в Росії чи не хочуть Росії, потрібний їм радянський союз, в яких вони там в міфах живуть. До речі, за соціологією, саме мешканці Криму і мені здається, що Севастопольця в тому числі. Там найбільше відсоток людей, які ніколи в житті не залишали не залишали свою, ну наприклад, крим або майже своєї республіки да, та автономні. Я що хотів сказати, але з іншого боку, звідки взялася ця не до, наприклад, українського прапору, до української символіки, до української мови? Я був просто в Севастополі буквально півроку тому. Напевно, так, десь півроку тому, коли там були до вибори і обирали в Вадима Новинського. Я, власне, там був як журналіст, і я всюди розмовляв українською мовою, в кафе, в готелі, на вулицях. І мені не здавалося, що люди ставляться до мене вороже. Нам тоже так казалось. Тому що от два сезони, мені каже, тільки два сезони, як з'явилися українські скажімо, туристи на пляжі. Город ну, як став привыкать. Это этому уже как, не как диковинка какая-то. Это да. Но вот когда на нас, вот, я, вот Виталик рассказывал, что человека на наших глазах сбили, ну как бы, ну мы уже идем уже с этими мы, цветочками, мы уже идем. Вы решил спрятать. Да, мы да, идем да, нам да. навстречу две женщины, говорят, уходите, уходите, вы что в таком виде, еще и с украинским флагом, уходите. Ну, в общем, мы уже положили цветочки и слышим, что вся эта толпа разворачивается и слышим спиной этих, этих двоих, давай, вот парочку, Натальви. Ну, мы как бежать, тут парень молодой, мы все-таки в возрасте уже, мы поняли, что бежать лучше, хорошо, лучше не бежать. Вот, мы постарались, ну как бы дойти до машины. Тут нас все догнала и толпа, и одновременно милиция, которая нас спасла практически. Вот, потому что милиция стала, да, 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 сейчас, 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 все вот. Ну, то есть они как бы вот между между вот нами, эти орут, ты бандеровка на меня, значит, я даже по-украински говорить не умею, поезжай в свой Киев, вот там в своем платке ходи, а с меня сорвали платок, ну, вывернули ленточки, флаги, все, короче говоря, ну, платье, слава богу, как бы оставили голубое. Вот. Бендеровка. Я, я, говорю, слушайте, у меня вот тут отец, дед на 35-й батарее лежит. Вот фамилия такая же, как у меня. И, и, почему я говорю, что они местные? Они среагировали на эту фразу. Вот не местные не знают, что такое 35-я батарея. Это мемориальный комплекс. Ну вот название у нее 35-я батарея. Там по на кого вот нашли, тех фамилий, значит, там есть. Вот, ну И вот это, про 35-ю батарею, немножко а дело. Тогда они стали орать все, ну, то есть вокруг машины, я считаю, человек 50 как бы было, потому что в несколько рядов, и вот эти три милиционера звания причем так майоры, не, не рядовые, вот, ну, как бы спасибо им, они, значит, на милицию, обыскивайте их, у них наркотики. Милиционеры начали, значит, хорошо-хорошо по машине шарить. Обыскивайте их, у них там что-то еще. Ну, в общем, всю машину, ну, посмотрели, что там. Скажите, ну. что у вас случилось в Севастополе? И дача. На которой мы жили, и у меня на квартира. На которой мы жили. Ну, то же самое. вам довелось все кинуть, просто какие-то Знаете, я после того, как вот после 9 числа я в город не выходила. Машину мы сразу в гараж запрятали, потому что они же снимали. Причем нам, значит, нельзя снимать, а они нас снимают. А потом знакомых же много в городе я звоню, который про настроенный, настроен, uh -huh. я знаю. Он мне говорит: да, да, я тоже записался в оборону. Весь город обклеен плакатами и листовками. Значит, вы записываетесь в оборону Севастополя против бандеровцев. Да, я про... говорю, так вы хоть одного видели. На ваш вопрос: почему такое неприятие? Это Вы видели Мы хоть одного бандеровца? Пропаганду. На, а, площади, вот, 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 значит, на, на площади, вот-вот-вот, значит, на площади дети какие-то снимали детей, значит, местное севастопольское телевидение. Вот этот день как раз. Вот. И журналистка стоит, они, значит, снимают, и мы подходим, спрашиваем, вот вы против бандеровцев, вы их видели хоть одного? Нет. А я говорю, подошла к военному, который вот эти зеленые человечки, там у меня на Фиоленте, где я живу, там военные части через один, украинские, российские. Я спрашиваю, вы откуда? Они говорят, Россия, матушка. Меня за рукав дергает журналистка Севастопольского независимого телевидения и говорит, если вы встретите журналистов, иностранных особенно, не говорите им, что вы видели этих людей, mm -hmm. которые вот сказали, что они российские. Ну, в общем, какой-то детский сад, но ну, вот, вот, вот такое. Ну, на самом деле, подтверждение того, что небезпечно ну, Стополь, вот, а вот, вот видите, вот это, да, да, да. Вот это как улицам, раз то, откуда... По улицам вот эти бегают с флагами этот русский блок, типа они вместе с милицией вот патрулируют. На вокзале человек 20 мы видели, когда мы уезжали. Ты реально, что ты просто размуляешь на улице украинскую, тебя, тебя, таб Вот этого побить. я бы не сказала, но с флажком мне говорят, ты чё, ты чё с этим украинским флагом сюда приперлась вообще? Я говорю, да я тут живу. Mm. Они говорят, так а что ты тогда тут ходишь, раздражаешь людей, как бы, провоцируешь людей, мне говорят. Ну. Это уже ну, Симферополь. <близно> да, Это да. В Симферополе базы каких-то мастильных материалов Контейнерному провулку, не знаю, де це. Військові взяли в заручники французького журналіста каналу франс 24 Роміо Лан... Ланглуа. Він, до речі, лауреат багатьох премій за репортажі в гарячих точках. За несколько минут, я думаю, у нас будет В Туполе вообще невозможно достать фотоаппарат на улице, на тебя кидаются просто как бы граждане, скажем. так. А что ты снимаешь? То есть тогда когда есть снимаешь? группа, созданная, по примеру, вот самообороны, которая была в Киеве, там или как, они перехватили эту идею. Но когда тебе никто не противостоит, там тогда единственное, кому можно оказывать против, это вот журналист, человек. с... Об'єктивам, no, мені, мені здавалося, мене було таке враження завжди, що Севастополь це все таки місто офіцерів, це все таки місто не там, ну не знаю, не не, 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 не якогось там, ну не бандюків, та не, не знаю, не якогось там не пролетаріату, умовно кажучи, та що це все таки ну не, не декласоване місто, і мені здавалося, що там люди. Ну, я знаю. Ну не можна ж в одну секунду раптом повірити в те, що російські канали це все правда. А будь-хто хто знімає на камеру, він використовується для якоїсь. пропаганды. Я бы людей поменялся, черные и белые не вот, не знаю. вот этот человек, который, я говорю, знакомый мой, который вступил в отряд и говорит мне, все классно, мы теперь защищаемся от бандеровцев. Ну, тоже я спрашиваю, видели бандеровцы? Нет, не видели. От а чего защищаетесь? Ну, не знаю. Я говорю, хорошо, почему мне снимать нельзя? Вот да. я ему эту ситуацию памятника вот описываю. Он мне говорит, нам сказали, что это нарушение прав человека. Я говорю, в смысле, это я, если от вас снимаю? Да. Я говорю, а что ж меня снимают? Ну, не знаю. Я тут спрашиваю, а що вам сказали в організації? Добре, давайте поговоримо все-таки коротко про ваші плани. Тобто, от Ви приїхали в Київ, у вас є де зупинитися, що ви зараз будете робити? Як оформити статус біженця, які у вас кроки тут мають бути? Чи ви вже з кимось там розмовляли на цю тему? Uh -huh. Ну, мы были в миграционной службе сначала просто ну, вот в сервисном центре, там про паспорт просто у меня проблема, что я сдала там. На паспорт неизвестно, получили ли я здесь заграничный, Ну, говорят, нет, пока статус беженца. Вот мы сегодня ходили, были... Э, ну, нас отправили почему-то в Министерство внутренних дел, громадскую примальную, Оттуда отправили на Владимирскую, но мы вот не дошли еще как бы, вот до Владимирской 9, что там миграционное, главное управление, видимо, миграционной службы.

близко 20% та, в Криму населення. И очевидно, что там для активистов этой громады просто, возможно, тоже Крым будет единственной чтобы А для татар, ну, которые тат... открыто поддержали Украину, так. это вообще. То, то есть самое страшное, ну вот как бы... Татар мы за нас... мы Мы, мы, -мы да. как бы сели и уехали, нас друзья так. позвали, вот именно 9-го друзья говорят, ну хотите, приезжайте к нам в Киев. Мы сказали спасибо, и вот значит, понеслись. А вот татары и военные, которые там в блокированных военных частях, и их семьи. Уже с Севастополя вы не поворачиваетесь на ближайшем часу. Ну нам, ну, нам страшно. Я розумію. Я не знаю. Добре, дякую, що прийшли до нас. Спасибо. Я вважаю, щоб вам щоб ви змогли тут нормально, нормально влаштуватися вже в Києві зі статусом справді біженців політичних Віталій Крох, Оксана Осадча, мешканці Севастополя, які вже є біженцями, які залишили Севастополь. Скільки не уверены в своей безопасности в этом месте. Спасибо. Все, благодарю вам. Спасибо.